что, ребятишки, очередное видео. Давайте покажу. Короче, что-то стучало, да? Вот так. Да, сейчас покажу. Слышно, да? Как стучит. Короче, снял колесо. Думал, что думал внутри, да, там колодки, еще что-то. Да, и сейчас я покажу. Короче, снял колодку. Все там нормально с колодками, все это. Все отлично. Сейчас покажу, вот смотрите. Вот на вот эта фигнюшка, да? Вот такая. Ну, сейчас. Да. Короче, вот туда. Короче, вот эта херня отклепалась, наверное, да? Сейчас придется ее заварить, сейчас зачистить. Да, вот так. Сейчас вот здесь я положу шовчик. И на этом забудем за нее. Да? Думаю, что стучит, что стучит. Так что, ребятишки, кто там со мной ездит, вам повезло. Да? Сейчас вот здесь я вот так оборю. Да. А с той стороны нормально. Да, там здесь сейчас мы оборим. Вот эту стоечку и все. И там будет все нормально. Да? Вот видно, да? Вот так. Как она бегает, да? Вот сейчас мы ее вовремя кинулся, да? Вот сейчас мы ее обварим. У меня есть сварочка Тесла. Все, подключил ее. Масочку. Масочка есть. Сейчас обварю и покажу. Все, так мы обварили. И все. Все уже ничего не стучит, да? Вот так отличненько. Ну все. Вот такой стучок у нас был. Теперь все отлично. Все. Лайфхак. Когда есть у тебя своя сварка. Не надо никого просить. Вот такая сварочка Тесла. Гаражчики. Да. На этом все. Все. И машина снова на ходу.